Какой чудесный город! Я так давно мечтал здесь побывать. О, девушка, вы, наверное, десятка? Так да, а что? У вас такой красивый город. Я сам гумын И не спроставьте, как сказать мне, экскурсию по вашим достопримечательностям за для того чудесного городе Одесса. Конечно же, мы Но вы взамен Расскажите мне про вашу Румынию и чем вы там живете. Окей, ну и проблема, Кристина, очень приятно. Okay. Дерибасовская, главная улица Одессы. И как раз сегодня здесь проходит замечательное мероприятие Джорджи. Замечательное мероприятие. Парад вышиван. Из фильма 12 урек». Садись, садись, сейчас Давай. Молодец. Хоп. Хоп. Пошли, пошли, Продолжаем. Знаменитый утесы Легенда Одессы. У нас такого точно нет. Садись. Пойдем Продолжим, мой дорогой А это Великолепный горсад Самый красивый Самый Только отреставрирован Спасибо мэру за это Пойдем И наконец Оперный Жемчужина Одессы, единственный в Украине, самый лучший, самый лучший в Европе. Смотри и запоминай, Это удивительный, удивительный. Самый лучший. Еще по снегам весну И за поголов кружен, а мир не знает еще, как для тебя быть просто нужно, Мы стали ближе нам. Just Знаменитый археологический музей. Кладезь знаний для историка. Фотографируй. Пойдем. Дальше. Пойдем. О, памятник Екатерине II. Фотографируй. Пойдем, пойдем, пойдем. Хватит, хватит, звезда и наконец, наконец, Дюк Дрищелье, основатель Одессы. Ну что, с водами на так вот я держу его в руке. Давай, держишь, держишь в руке. Давай, стань как Дюк. Держи. пойдем. А знаешь, я хочу здесь остаться и жить. Так оставайся. Поступай к нам в Ану, на есть факт. Тебе дадут общежитие. Останешься в Одессе. Ану тебя примет. Ты получишь самую самую лучшую профессию вообще в мире.